Подходите, подходите! Покупайте врубающую выпечку на сокровную нугу! И к новому учебному году блевательные батончики! Перуанский порошок мгновенной тьмы. Пользуется большим спросом. С ним отовсюду можно быстро удрать. Здравствуйте, дамы! О, любовные напитки. Да, они действуют. Но мы слыхали, сестренка, у тебя и без них все путем. В смысле? Разве ты не встречаешься с Дином Томасом? Это не ваше дело. А вот это почем? 5 галеонов. А для меня? 5 галеонов. Я же ваш брат. 10 галеонов.